Камин называется лунго. В переводе с итальянского это означает длинная итальянская звездная ночь. Если вы итальянец, то вы, конечно, это знаете. Даже итальянские апельсины растут на этом камине. В данном случае камин двухцветный, верх и низ орех, конечно же, итальянский, а центральная часть, выполненная в виде ступенек, который заглубляется внутрь камина, это черная эмаль. Конечно же, вы можете выбирать любые цвета и любой размер. В данном случае 1,50 м длина, а бывает до 2 метров 40 сантиметров.